привет, с вами я, и сегодня я буду открывать капсулу LOL. Вот, я ее только что купила. Вот такой обзорчик. Вот. Такая, я вам еще покажу всю коробочку. Вот, чтобы вам было интересно. Такая она. Вот здесь типа такая лупа нарисована, здесь написано LOL. Сюрприз. Вот. Ну что ж, давайте приступать открывать. Да, и кстати, тут написано тут 15 плюс сюрпризов. То есть это означает, тут будет 15 сюрпризов, я надеюсь, да. Вот. Тут написано лупа, украшения, соска, сумка, много аксессуаров. Вот. Здесь нарисовано. Ну что ж, давайте открывать. Вот, она такая классная. Вот коробочка у нас так выглядит, точнее, куколки LOL. Вот, обычная такая коробочка. Ну, в общем, первый слой у нас идет откуда? Вот у нас первый слой. Его надо так оттирать, по-моему, да? Блин. Я еще в первый раз только открываю LOL капсулу. А, да, и кстати, я вам сейчас покажу еще своих LOL. Одна у меня LOL уже открылась. Вот, у меня еще есть вот столько LOL. Вот, такие штучки. Так, вот еще такая есть у меня LOL. Не попадали, ну ладно, это в сторону. Так. Так, а сейчас давайте разбираться, как же открыть эту капсулу. И здесь у нас дается первая же подсказочка, что вот будет куколка. О, кстати, вот у меня куколка есть такая, она похожа. Вот. Так, ну что, давайте приступать. Так. Я боюсь открыть эту капсулу неправильно, поэтому поддерживай меня лайками. Так, как же ее открывать? Я знаю, что какую-то молнию надо как-то расстегивать. Что-то я вообще не понимаю. Что вот здесь может как-то. Сейчас я включу телевизор и посмотрю, как же все-таки открыть LOL капсулу, потому что я боюсь. Так. Сейчас мы включим телевизор и посмотрим. Он у меня с ютуба, так что все будет окей. Вот, я думаю, у вас будет видно. Вот телевизор, я сейчас посмотрю, как же открыть вот эту вот капсулу. Вот, там что-то шебуршит. Так. И сейчас я нашла. Вот, смотрите телевизор. Прикольно. Я должна быть самой красивой, кроме именинницы, конечно. Вот эта дверь. Вот здесь живет девочка-шпионка. Она такая необычная. Она может доставать самые лучшие заморские наряды. Вот она-то мне нужна. Надеюсь, она мне поможет. О, а как с ней разговаривать? Извините, пожалуйста. Простите, мне очень нужен красивый наряд. Я завтра иду на день рождения. Извините, пожалуйста, можно с вами поговорить? Привет, девочки-красавицы и мальчики-красавчики. Смотрите, кому на помощь обратилась куколка LOL Клеопатра. Это же старшая сестренка 4-й серии шпионов. И да, она тоже шпионка и умеет доставать Вот заморские капсула. наряды. Давайте скорее распакуем эту огромную капсулу. Посмотрите, какая она большая. Класс. Чтобы эта девочка могла помочь нашей Клеопатре. Посадим Клеопатру на стульчик. Так удобно? Да, спасибо. И внимательно посмотрим на этот новый сюрприз 4-й серии. Девочка Попхат что-то говорит, и здесь написано Look for secret clues. Ищите секретные подсказки. И в этой капсуле 15 сюрпризов. Буквок специально
они есть внутри. Сейчас Що посмотрим. ти вже робиш? Первый слой. Так, сейчас я ее открою. Правда, шпионка. Ее платье, как у Шерлока Холмса. И теперь сама куколка. Попробуем корону и бриллиантик. Ну-ка. Работает. Всем привет опять. И у меня светится капсула. Вот. Угу. И она закрывается. Таким, оп. Так. Теперь я ее открою. Вот. Тут пакетиков много лежит. И подсказка. И вот лупа. Вот лупа. Попалась мне. Ну, Так. Ладно, ребят. Сейчас я, когда все это распакую, я вам покажу все, что у меня здесь распаковалось. Ребят, в первом пакетике мне попалась такая вот бутылочка красивая. Правда, класс. Во втором мне попалась такая вот розовенькая платьишко. А здесь вот такая сумочка красивая. Ребят, как-то это все странно. Мне попалось 2 пакетика с соской. Вот, тут у меня 2 соски. А в этом мне попались вот такие башмачки. Красненькие. Маленькие. А в последнем мне попалась такая куколка. Красивенькая. Ну, всем опять здравствуйте. Вот такая лупа. И мне понравилось тем, что эта капсула светится. Вот, достаешь эту штучку и засовываешь, выключаешь так. Она еще у меня блестящая. Если присмотреться, вот. Я не знаю, как вам там видно. Вот, она блестящая. Сюда я положу куколку. Куколка у меня такая красивенькая тоже. Да. Такая куколка. Вот. Ну, я не понимаю, ребят, почему мне попалось 2 соски. Это у меня один вопрос. Почему 2 соски? Ну, эта соска мне нравится вот больше. Ну, просто ее открывать можно вот так. Но в рот ее засовывать нельзя. То есть она ее вот так держит. Вот еще такая сумочка красивенькая. Так. О, подсказка. Тут у меня нарисовано, вот. Может, вам будет не видно. Ой, я только заметила. Тут пирамида, буквочка А и типа такого крестика. Я не знаю, конечно, что это может обозначать, но все же. Ладно, спасибо, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Я думаю, вам понравился. Ну, мне больше всего понравилось то, что светится. Это очень классно. Так, ложим туда нашу куколку. Всякие аксессуары. Еще мне здесь надо прибраться. А то здесь грязновато. Ну, ничего страшного. Мне очень нравится. Ну, конечно, вот эта штучка, ее надо было самим прикрепить, но все равно я ее прикрепила. Лупа. Мне очень нравится. Вот. Круто. Ну, здесь еще остались какие-то надписи. Пакетики еще такие остались. Ну, вот эту коробочку я выкидывать не хочу. Я все пакетики и все, что мне нужно. Ну, сюда. Ну, это, конечно, мусор, но я еще хочу посмотреть тут всякие разные. Ну, это что будет здесь написано. Ну, и тут мне даже сообщили. Да, я вот здесь доставала эти пакетики разные. Ну, вот здесь вот.
открывала здесь. Так. Открывала вот здесь. Вроде бы здесь мне попались 2 сосочки. Ну, вот здесь 2 сосочки попались. Здесь мне попалась сумочка. А вон, ну, внутри мне попалась вот эта куколка и платье с ботиночками.